обязательно всегда прогрунтовывайте внутренние углы. Потому что, когда они не прогрунтованы, это касается новичков, наверное, скорее всего, да, это касается новичков. Когда углы не прогрунтованы, это здесь у меня санузел. Но, тем не менее, я беру кисточку сейчас и буду все углы грунтовать. А когда вы шпаклюете, эти места, углы у вас очень хорошо и качественно никогда не получится сделать, если вы не прогрунтуете углы.